Мы крутые, мы в кепках. Ну, Мы крутые. Ава! А я... бабушка, ты что-то как-то... Не вхожу, не вписываюсь. Ты закрыла дедушку. Пожалуйста. Ава! Ава. Ава! Все, пошлите, хватит. Ключ взяли, а то не зайдем. Наконец-то мы вышли все-таки поплавать на море, потому что уже заканчивается наше путешествие в Турции, а мы еще даже не поплавали. Ну, да, такое бывает. Во-первых, я заболела, если кто не помнит, и это было таким казусом. И да, я плавала как лягушечка сначала, потому что мне было очень страшно. Вот я не знаю, мне очень страшно, когда я не слышу под своими ногами песочка или камешков каких-то. И я на глубине, и кто-то трогает мою ногу, господи, это просто самое страшное ощущение, и я начинаю кричать, орать, булькаться, у меня там прям стресс, я начинаю сразу, где берег, начинаю нервничать, но хорошо, что со мной плавал дедушка, потом мы поменялись, и потом бабушка с дедушкой, короче, называется, мы давно не видели море, так что давай. Смотрите, кого я увидела. Та-та-да-та-да-да-да-да, киноактриса и просто Катя. Обращайтесь. Номер телефона будет, ссылка в описании. Подписывайтесь. Любит BTS и все тому подобное. Так что, кто это любит, подписывайтесь. А купальник-то красивенький. Воу-воу. Ну-ка, пройди как модель такая. Ну не так. Ну что ты как гоп-стоп. Давай, пройди нормально. Пошла. Давай, раз, два. Ну, давай иди. Фенди. А Фенди? Это Фенди. А вот это помпон Кати Клэп. Мечта. Катя, обращайся. Палермо. Всегда для тебя. После моря мы пришли в наш номер и начали потихоньку собираться к гала-ужину. Кстати, не буду вас томить, чтобы вы не ждали. И мы уже там. Народу было очень много, и все знакомые люди. Кстати, там играла живая музыка. Там был шведский стол. Всем здравствуйте, мои дорогие зрители, с вами опять телеканал «Объедимся, покушаем хорошо». И сегодня у нас в программе шведский стол в Турции. И да, вот такой он прекрасный, вкусный и очень-очень-очень большой. Бррр. Если вы меня видите, значит, это хорошая съемка. Со мной идет месье. Это же месье, да? Или миссис? Мы пришли к зеленому фону. Все, я здесь буду снимать свои видосы. Алло. Get a little crazy, get a little stupid, get a little crazy. Стоп. Подождите, это же не конец видео. Это всего лишь начало второго дня в этом влоге. Вернее, 7-го дня вообще в крупном, если сказать, что ли, в крупном. Ну и сказанула. Дети, дала им стиля, но это не точно. Да, мои люди подонки. Знаете, что? Что, знаете? Не знаете. В этот предпоследний день мы решили сходить на базар. Ну, вы знаете, вот эти вот покупочки перед выездом куда-либо-нибудь, потому что надо всем привезти подарки, надо всем там привезти радость, счастье, ну и тому подобное. Неважно. Мы идем на базарчик, такой typical турецкий базар. Ну, как бы видно, что он типичный турецкий базар, там, где мужчинки выходят, такие, о, привет, заходи в наш магаз, я такая, no, а моя бабушка, давай, я такая, no. Эля, домашний текстиль, заходите, Эля всегда вам выберет самый лучший текстиль. Что, мы пошопились и уже едем домой. Я знаю то, что я вам не показала полностью наш шопинг, но я вам скажу, там ничего интересного не было.
Так что, да, мы уже едем, и сейчас будет интересный момент, так что не пропустите. Называется «Бабушке купили костюмчик, а Настя его отжала». Фокус, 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 фокус. Призви его. Призви его. Пощелкай. Пощелкай. Я не умею щелкать. В смысле ты не умеешь щелкать? Смотри, вот средний и большой палец. Главное научись. Без разницы, каким пальцем. Главное, какой-то шепотом. Последний раз вы ее видите в этом влоге. Ты. Кстати, еще раз прочитай на итальянском, пожалуйста. Ciao, mi chiamo Katia, ho 12 anni. Вот так вот, знаете, теперь вы ничего не поняли. Не говори перевод. Хоть знаешь что? Скажи мне перевод, потому что я здесь напишу перевод. Напиши только его, хорошо? А то же забуду. Так, мой портфель уже почти собран. Ну что, он почти состоит из техники, камера, ну типа всякая одежка. Не смотрите не слушайте тот звук, это просто дедушка обувь не будет. Так что вот вещи, вот вещи. А тут почти все пустое. И, кстати, вот в чем я поеду. Это вот эта вот кофта, лицемерчик. И вот так вот. Ну, я штаны тоже поменяю, потому что в шортах все-таки ехать как-то странно. А куда? Двух сторон туда, и сколько нужно? А вы знаете, что эта женщина у меня своровала кофту? Так еще она на нее как раз, так еще ей неприятно. Что ты тут улыбаешься? Ты украла эту кофту. Бабушка. Что ты застеснялась? Что ты застеснялась? Дедушка. Я думала одеть тоже какую-то кофту из этих. Так что бабушка сейчас крутая бабушка. Йоу, сделай йоу. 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 Нет, другой рукой сделай вот так вот. Нет, вот так вот, видишь? А то сделай вот так вот.